шаг. Народу сразу поубавилось. Сейчас как-то так. Что волны прикольные. Отпрыгались на батутах, да? Остались одни ослы. Волны классные вообще. Отличные. Вот покачает по ноге, да? Ветер трепет волосы назад. Я второй день погода неудачная, а? И позагорать, и купаться нормально. Что, Дима, слезы? Что, сдули батуты, да, Дима? Ну что теперь делать-то? Пойдем дальше. Пойдем на детский городок сходим тогда. Что тебе не нравится? Почему? На кораблик пойдешь? Да. Ну, пойдем на кораблик. О, мама смотрит на море. Мама, мы на кораблик пошли. Мама, тебя бомбит? Я вижу, что тебя бомбит. Воду в море. Надо куда-то к морю, наверное. Давайте на площадке поиграют немного и пойдем Да, пойдем. к морю. Смотрите, волны, там может рыбу вынесет какую-нибудь на берег.